Вітаємо вас у нашому інтернет-магазині «Шериф». Пропонуємо вам відеоогляд мультитул дуже популярної торгової марки Genzo. На обзоре мультитул Ганза, модель J112. Данный набор комплектуется мультитулом, нейлоновым чехлом и набором бит. Вот такой вот плотный, крепкий чехол с креплением под пояс, липучка. По мультитулу. Вот такая вот аккуратная, симпатичная модель с ажурными ручками для облегчения веса. Ну и сказывается на дизайне. Выглядит достаточно симпатично. В разложенном состоянии у нас на ручках идут специальные насечки для лучшего удержания, уменьшения скольжения. Пассатижи идут с подпружиненным механизмом. Носики пассатижей. Здесь у нас идет мелкая насечка, крупная для нестандартных и круглых деталей, и кусачки. По инструменту. Первый у нас идет нож. Далее маленькая плоская отвертка. Большая плоская отвертка, достаточно массивная и крепкая. Далее у нас есть напильник комбинированный. С этой стороны перекрестная насечка, с этой стороны у нас линейка. С другой стороны у нас идет следующий инструмент. Верхняя часть у нас идет консервный нож для металлических банок. Нижняя часть у нас идет открывашка для бутылок. Здесь у нас идет серейтерный нож для перерезания веревок или тросов. Далее. Это у нас идет шило, или его можно еще использовать как открывалка для упаковок. Подрезать скотч. Здесь очень неострая заточка. Достаточно, чтобы срезать скотч и не порезать саму посылку или товар. Далее у нас идет переходник для бит. Такая вот система. 3 крестовых отвертки, 3 плоских и 3 шестигранника. Самые распространенные номера. Очень удобное решение. Сюда подойдут как наборы. Этой модели также подойдут любые другие стандартные биты с шуруповерта.
Очень удобное решение. Очень крепкая массивная основа, выдержит большие нагрузки. Хороший универсальный набор, подойдет как для личного использования, так и для подарка. Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшло до 15-ї години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні! Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових оглядів та новинок на ринку мультитулів.